Дорогой Роблокс, ты уж прости меня, но что ты мне уже сервера нормальные не можешь подобрать или что? Ситуация такая, я хочу поиграть в Murder Mystery, и тут мне девочка пишет в чат. Меня не убивать, пожалуйста, иначе в бан кину. А в этот момент я оказалась мардером. Спасибо! Конечно же, кого я первым убила? Конечно же, ее! Она начала мне угрожать, то, что она сейчас свою ЛПшку, КПшку позовет, и все будет плохо. Я ей сказала, ну окей, зови свою ЛПшку, КПшку. Че мне с этого-то, а? Расходимся, вы потратили 40 секунд своей жизни зря, потому что она просто вышла.